Я вас категорически приветствую на канале Мастер Викинг. Продолжаем играть в увлекательную игру Викинги War of Clans. И прежде чем начать, я хотел напомнить вам подписаться на канал, поставить лайк и прожать колокольчик, для того чтобы не пропускать ни одно событие в этой увлекательной игре. А пока 6-й выпуск новостей, в котором вы узнаете много интересного. Помчали! Для начала я хотел бы вас познакомить с 5 мини-фичами, которые нас ждут в ближайшее время в игре. Уважаемый Торин подготовил их и даже на первую фичу придумал небольшую загадку. Игроки, угадавшие, какие 3 из 5 представленных гардов городов будут подняты в ближайшее время, получат от уважаемого Торина подарок. Это гард мудрости, гард войны, гард мощи, гард процветания, либо же гард рассвета. Пишите в комментариях под видео, 3 каких гарда будут подняты до 15 уровня в первую очередь в ближайшее время. Следующая фича, о которой я хотел вам рассказать, это удаление отчета о сражениях в соревнованиях. Это означает, что теперь для игроков, которые не участвовали в соревнованиях, данные отчеты приходить не будут. Это касается отчетов с места силы, в соревнованиях битва королевств и тому подобное. Отчеты же об обороне крепостей будут приходить исключительно в раздел битв клана, либо же в личную почту тех игроков, чьи войска непосредственно участвовали в данных сражениях. Наконец-то дождались. Над следующей фичей хотелось бы заострить внимание. Теперь при открытии лазаретов ползунки исцеления будут выставлены на максимум при открытии окна лазарета. Но будет установлен таймер обратного отсчета на исцеление. И теперь исцеление будет доступно только лишь один раз в 15 секунд. Да что ты, черт побери, такое несешь? Поэтому, ребята, поймите правильно. Мне кажется, что это изменит кардинально игру. Мне так кажется точно. Те игроки, которые играют от защиты, Хьюстон, у нас проблема. однозначно будут испытывать бурю недовольствия, особенно используемые стратегию так называемых Candy Girl. С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался. Которые работают на исцеление и играют на лазаретах. И раз ограничение будет 15 секунд, их игра будет несколько, так себе. Не знаю, к чему это приведет, все-таки давайте посмотрим. Но сейчас это так. Открытие ползунков на максимум и исцеление один раз в 15 секунд. Следующее улучшение – это долгожданное поднятие асов. Всех оставшихся асов до 20 уровня. Также будет добавлен фильтр асов по бонусам. И это замечательно, ребята. Для многих игроков это даст также значительное усиление ваших аккаунтов для облегчения и комфорта игры. Ну и заключительная фича, о которой я хотел вам рассказать, это доработка совмещения материалов в кузне. Меняется вид отображения материалов. Это будет примерно так же, как и в мастерской камней. Переработали окно информации о нехватке материалов, а именно добавили функционал совмещения выбранного материала. Очень удобно, очень практично и очень необходимо. И в завершение поговорим о замечательном ивенте, который мы с нетерпением ждем. Ранее он был представлен нам как мед поэзии, но на сегодняшний день он заявлен как битва за свет. Что это за ивент, как он будет проходить, давайте попробуем поразмышлять и предположить, что же это такое из той информации, которую мы уже имеем. Любопытно. Соревнование будет проходить в несколько этапов. Игроки будут сами выбирать подходящее время из определенного списка интервалов и подавать заявку на участие в данном ивенте. В активной фазе игры, которая будет состоять из нескольких игровых сессий, открываться будет доступ на поле в то время, на которое они зарегистрировались. И по завершению данного ивента будет произведен подсчет глобального рейтинга соревнования и отображение его результатов. Ура, победа! Задача участников набрать как можно больше очков путем удержания башен. Участвовать в соревновании смогут игроки из любых королевств, у которых дворец 25 уровня и выше. Танцуют все! А подать заявку могут только подходящие по условиям игроки в строго отведенное время, пока соревнование будет находиться в стадии анонса. Какие особенности при регистрации? Для подачи заявки на участие игроку все-таки потребуется специальный айтем. Игрок может участвовать в любом количестве сражений, для этого он выбирает те временные отрезки, в которых он хочет участвовать. При этом каждый выбранный отрезок времени, каждое сражение будет требовать айтем. Усы
айтем. Подача заявки доступна на протяжении всей фазы регистрации. Если игрок подал заявку на участие, но пока идет фаза регистрации, он может дополнительно регистрироваться на другие временные отрезки. При этом нельзя отменять регистрацию на выбранные ранее отрезки времени. Как же заработать долгожданные айтемы? Ну вопрос, конечно, интересный. Ориентировочно это будут либо же личные чекпоинты в соревнованиях, в битвах кланов, возможно даже и в других глобальных соревнованиях. Ну и конечно же банковские предложения. Естественно. Если на игровую сессию по результатам подбора не набралась полная группа, то есть их будет меньше чем 15 игроков, то в этом случае у этих игроков сражение, к сожалению, не запустится. Игрокам вернутся айтемы, потраченные на регистрацию. Ну а теперь о главном. Как же все-таки будет происходить сражение? Особенности взаимодействия между участниками сражения состоит в том, что участники сражения будут полностью анонимны. Пока идет сражение, нет возможности посмотреть, кто противник, нельзя обмениваться личными сообщениями и не будет чата. Во всех боевых отчетах вся персональная информация об игроках скрыта. В противники вам могут попасться игроки из одного ГОСа, из одного клана, либо же даже союзные кланы. Ты что делаешь? Ты кого бьешь? Ухи! В каждой игровой сессии принимает участие определенное количество игроков. 15 человек по 5 игроков в каждой базе. Это соло соревнование, то есть в сражениях будет каждый сам за себя. Каждый сам за себя. Он закон джунглей. Каждый сам за себя. Возможно, в будущем соревнование может стать командным, рассчитанным на состязание 3 команд по 5 игроков. Но это пока предварительная версия. Как происходит набор очков? Игрок получает очки за удержание башен света по аналогии с башнями Асгарда. Начисление очков происходит по следующим особенностям. Башня приносит очки только если в ней сидит хоть один воин. Чем дальше от базы игрока располагается башня, тем больше очков она приносит игроку. Центральная, как говорится, мега башня приносит наибольшее количество очков. Начисляются очки раз в цикл. Если игрок захватил башню на последних секундах цикла, то очки начисляются захватившему игроку, а не тому, кто удержал башню все предыдущее время цикла. Как же происходит подсчет очков и награды? Когда мы будем делить наши деньги? По окончанию каждого сражения, в котором участвует игрок, набравший очки, зачисляются в чекпоинты, в которых находится свет Альфхейма и другие награды. По окончании соревнования, после того как во всех сражениях сыграны и заработанные очки просуммируются, посчитается итоговый глобальный рейтинг, и рейтинговая таблица формируется по аналогии с обычными личными соревнованиями с разбивкой по лигам и группам. В наградах за призовые места в рейтинге может находиться свет Альфхейма. И на основании данных рейтингов будут распределены награды, а также определен лучший игрок сражения. В конце сессии будут определяться 3 лучших игрока, у которых будут отображаться определенные иконки и звания. Например, уничтожитель, который убил наибольшее количество войск противника. Например, властелин башен за наибольшее количество удержанных башен. Либо триумфатор, набравший наибольшее количество очков. Вот такая информация на сегодняшний день по данному ивенту. Следите за продолжением на канале Мастер Викинг и ждите новых выпусков новостей. Подведем небольшой итог, что я могу сказать. В любом случае все фичи, которые вводятся в ближайшее время, пойдут на пользу. И лазареты, которые будут ограничивать время прожатия, и поднятие новых асов. Это не только будет развивать игру, но и избавит нас от некоторых негативных моментов, которые у нас периодически возникают. Если говорить уже о долгожданном ивенте, то это то, что необходимо игре, просто кардинально поменяет ее, наполнит ее новым смыслом, новыми красками и, возможно, привлечет новых игроков.
Я считаю, что новый ивент, особенно личного характера, он даст толчок и стимул игрокам играть более активно и развивать аккаунт. Но это не точно. Вот такая моя мысль. Поэтому подписывайтесь на канал, задавайте вопросы и получайте ответы. Играйте в замечательную игру Викинги Воров Клан. Да пребудет с вами сила, с вами я, Мастер. Сделать сказку без риска, работай как мастер, чтоб не потерпеть фиаско.